حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وبأشهد أن محمود الجوات ويا أرحم الراحمين اللهم زدنا من الحمد لله الحمد لله الذي كلم موسى ابن عمران على جبل طور سيناء В этом доме живут. Рядом. Что делать? Все равно так. Мешать никому не мешаем, но все равно. Давно куска хлеб кушать не дают. Понимаешь, спокойно. Ayana, Dela, я знаю. Dela, моих его, Ayana. Dela, моих. Ayal, yalışsın. Otel yalışsın. Сколько тебе братьев? Были 6, теперь 4. Вот самый старший. Вот вчера был самолетный обстрел, попал на самолетный обстрел. Погиб там. Второй раз самолеты когда-то подъехали, помогали людям, там уже больной, то другой. Отсюда побежал, там помогал людям. Нет детей его, бедный, без отца. 4. Вот дети, 4 только остался его. Жена, 4 дочери. Бывает, ничего поделать. Это у вас один барин умер, да? Да, вчера же был. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك ريدا إذا قضيتها يا رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلق المهم وآله وصحبه أجمعين بحرمة سورة الفاتحة. Как началась война, чем попало, вооружились и поехали в город. Бросили все свои дела. Ну, там некоторые говорят, там, мол, за Дудаева, за кого-то. Ни за кого мы не пошли. Мы пошли, мы увидели, что нас уничтожают, наши села, наших матерей, детей и кого угодно. И мы собрались и решили. И вот с тех пор мы защищаем свою родину. И не жалеем об этом. Вот Вахаб. Бывший водитель, сейчас бандит. Вот Руслан. Каменщиком работал. Вот Иса. Вот Шамхан. Каменщик. Вот Хумайд. Строитель. Вот Муса. Вот Мехдин. Был безработный, стал комендантом. Вот Борис. Предприниматель, коммерсант. Умар. Боевик. Автокрановщиком работал. Вот Хусен. Высшим образованием тракторист. Вот Рамзан. Строитель. За свою родину мы будем жить до своей смерти. До последнего. До последнего. Каждый чуть свобода. Свобода или смерть. Другого выхода нет.
Ладно, да, будет, чувствую, вот. Yo. Тоже, да? В чем заключается секрет чеченских солдатов, которые так мужество сражаются с таким огромным армией? Секрета никакого нету. Просто это не один день идет, это идет вековая борьба за свободу и за независимость. Последние 200 лет это идет непрерывно. Просто определенное время то затихает, то усиливается эта борьба. Главное то, что чеченцы не боятся умереть. У нас, если в бою человек умирает за свой народ, за свободу, это считается большой честью. И любовь к своей родине. И у нас генетическое невосприятие насилия над собой. Вот. Это тоже очень огромную роль играет, потому что со стороны России мы никогда ничего хорошего не видели, да и вообще ни один народ это не видел и не увидит, пока Россия от своего рабства не освободится. И плюс еще немаловажный фактор — это усиление депортации 1944 года тоже сыграл огромную роль, когда обманом в течение 1-2 дней был выселен целый народ. Наш народ за свою свободу будет бороться до победы. И наш лозунг, который мы выдвинули еще пару веков назад, «Свобода или смерть», он и сегодня актуален, и это не пустой звук, мы тоже доказали. И свободы своей мы все равно добьемся. Сюда хотел строить. Здесь? Да. Дом. По проекту должен был построить большой дом. Сейчас не знаю, возможность будет, не будет. Война. Они займут, то уйду в горы. Разрушат, там землянку себе сделаю какой-нибудь, полуподвальный. Землянку. И там буду жить, пока что-нибудь не сумею построить. А что больше делать? А ты как думаешь, сколько эта война длится? Один Бог знает сколько. Может быть завтра закончится, а может быть десятилетием будет война. Никто его не знает. И ты готова этому, если 10 лет? Конечно. А ты за Дудаева? Я? Как я за Дудаева? Зачем я за Дудаева? Я за свой народ, за свою землю, за свой суверенитет. Дудаев тоже такой же, как я. Такой же человек, такой же чеченец. И те, которые взяли оружие, тоже такие же люди. Они не за кого-то воюют, а за свой народ, за свои идеалы. Дудаев приходит, уходит Дудаев. Президент приходит, уходит.
Он тоже не вечный, я тоже не вечный. Почему эта страна тебе нравится? Потому что здесь жили мои предки, их история здесь. Они, когда выселки, они мечтали вернуться, посмотреть вот раз на эту землю. Это Жидайский край. Когда мы были маленькие, мы играли немца и русского. Мы себя считали как русские. И русские хорошие, русские герои. А сейчас наши дети играют. Каждый себя считает, Басаем, Шамилем считает, вот ведь уже, у них уже герои появились свои. Русские, они враги. Уже такая ненависть к русским. И мне кажется, она не беспочвенная.